меня самые сильные на территории бывшего СНГ, значит, ягодицы, а у моего брата очень сильный свист. И сейчас продемонстрируем. Он будет свистеть, я попробую это стерпеть. Ой! Все, тормози, слышь, не могу. О, хочешь кто-то попробует? Если есть, давай, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. На самом деле я славлюсь тем, что у меня очень слабые ягодицы, но я хотел проверить себя на прочность. Еба! Чувствуешь? Ну, ага, нормально? Все, больно. Чел говорит, у меня очень крепкие ягодицы, а второй говорит, я охуенно умею свистеть, и он свистит ему в жопу. Это пиздец как смешно. Смотрите полный выпуск в моем сообществе ВКонтакте.